Всем привет, вы на канале Таро Клуб Марго. Давайте посмотрим сегодня. Давно не делали, да, девчонки? Стучит, гремит. Итак, что стучит в вашу жизнь? Так, ну что стучит в вашу жизнь, девочки? Тут, смотрите, либо не совсем свободный мужчина стучит в вашу жизнь, да, ну, возможно, что вы в него, ну, влюбитесь, подвлюбитесь, да. Что можете ожидать от этих отношений? Ну, встречи, которые, быть может, вам вскружат голову, а, понравятся, да, эти встречи, этот мужчина. Ну и, собственно, что вам с этим делать? Ну, тут у нас король кубков. У многих этот товарищ уже был с вами в отношениях, да, возвращается. Здесь ваша драка в голове. Начинать снова эти отношения или нет. Поскольку чувство еще не остыло, ну, максимум, что он может вам предложить, это формат встреч. Так что тут, наверное, надо крепко подумать, да. Ну и как маленькая предупреждалочка, да, если будет вас тут клятвенно заверять, что вот-вот еще немного, и он уйдет из семьи, то, ну, не уйдет, девочки. 8 мечей, куда он уйдет? Вот такая вот тут вот история. Или кому-то, наоборот, вот прояснение, да, у вас будет, разговор будет, прояснение, что уйти он не может, в этом он вам признается. Здесь, кстати, может вас, опять же, уверять в том, что он там из-за детей только живет, что у них там ничего нет. Ну, тут не говорит он вам всей правды, смотрите, да, потому что и не скажет. Да не будет он семью разваливать, девочки. Там, может, и семья-то уже как бы, ну, постольку-поскольку только на бумаге числится, но тем не менее. Они нужны друг другу, ну и вы ему тоже нужны, как он тут нам вот кричит, пяткой в грудь себя стучит, да. Вот что стучит в вашу жизнь. Гремит. Ну, здесь продолжение сюжета у нас. Я думаю, что согласитесь вы на эти встречи. Почему? Да потому что притяжение здесь есть между вами. Ну, зависимые, созависимые отношения, да. Вам хорошо с ним, с этим человеком, поэтому не думаю, что у вас хватит сил отказаться. Вот, казалось бы, у вас для жизни все есть. А вот вырваться из этих отношений вы не можете. И ведь прекращали уже. Или попытки были, или мысли хотя бы такие были. И понимаете, что это неправильно. Да понимаете, что падаете, вы с этим человеком падаете. Вот здорово вам с ним, классно, хорошо, но вы с ним падаете вот в эту бездну. Вот поймите.
отношения все тяжелее будут становиться и тяжелее. Вы понимаете, что бездуховность, да? Вы понимаете, что непосильная эта ноша, эти отношения портят будущее, как его, так и ваше, да, ну, скажем так, ухудшаем карму, да, вы и он. То есть вам уже с неба тут гремит об этом. Давайте, дверь откроет. Посмотрим. Опс. Дверь откроет. Девочки, ну здесь действительно вот как будто что-то перещелкнется в голове у вас. И как бы не было тяжело здесь заканчивать вот эти отношения. И как бы вы тут не любили человека, ну, любовь, она вообще, кстати, потом приходит. Сначала страсть, там, гормоны и так далее. Здесь осознание придет. Вот, то есть дверь вам откроет, что? Придет осознание, что человек не бросит там свои вот те отношения, что вы рядом с ним будете чувствовать себя все равно одинокой, что, ну, что надо положить конец вот этой истории. Он не ваш император, он чужой император. И что вот эти вот возможно, расплату за это вы предполагаете, да, что будет вам за чужую семью. Что можно прождать его всю жизнь. Ну вот реально здесь двери открываются, да, вот после открытия которых вам понятно, что ждать бесполезно. Что очень-очень долго все это может продлиться. Ну классно. То есть осознание того, что вот это все тщетно и бесполезно, оно придет. Это действительно похоже на дверь, которая откроется. Ну и что же успокоит ваше сердце? Чем же оно у вас успокоится все-таки? Да все тем же и успокоится, девочки. Смотрите, шанс заполучить его в качестве там короля Пентакли, вашего стабильного мужчины, здесь, ну, ничтожно мало такой шанс, да? А что-то бездуховное отношение, вы тоже это все уже понимаете, поймете вот в ближайшем будущем, во всяком случае. Вот прекратится эта драка в вашей голове, да. Вы поймете, что, ну, отношения просто пожизненной истории, что вряд ли вам это надо, что к хорошему это ни к чему не приведет. Как ни странно, да, это вас будет успокаивать, что, ну, что не надо вам этого делать. Другой берег. Вы понимаете, что вот этим всем вы, ну, жертва, да, вы, получается. Вы подвешиваете эту ситуацию, он подвешивает вот это все. Не пускает вас в другой берег. Здесь вот вы поймете то, что прекратив вот все вот это, да, вы только тогда сможете пойти в новое.
Ну, девочки, ну что, скажем так, вы уговорите себя пойти в трансформацию, да, в изменения, в перемены. Только сделав бывшим этого человека. Да, действительно, отказавшись вот от этих отношений, да, впереди у вас все другое. Вот только он становится бывшим, у вас появляются шансы и императрицей стать, да, чьей-то. И отношения у вас здесь по десятке кубков, да, могут быть другие отношения совершенно с другим человеком. Новые отношения, другие отношения. Это вообще круто. Да? У вас здесь есть все шансы стать королевой Пентаклей, императрицей, да, в гармоничных отношениях. И быть любимой, королева кубков, да. Смотрите, как здорово. Да будет, девчонки, у вас другая тройка Пентаклей, другая команда. Семья. Отношения. Все другое будет здесь. Надо только из этого выйти. У вас есть перспективы, у вас есть будущее. Свет не сошелся клином на этом человеке. Так что здесь как бы все хорошо. Кому-то расклад покажется грустным. На самом деле я считаю, что это здорово. Выйти из таких отношений, открыть новую страницу в своей жизни и начать жить в конце концов, а не находиться в ожидании, когда же это я жить-то начну нормально. Потому что пока он рядом, вы так и будете откладывать жизнь на потом. Всем пока.